Все, поехали. Да, да. Артем, можешь приехать, я Тёма, давай. Тёма идёт. А там Марка уходит. Я могу победить. Соревнования окончены. Так, внимание, участники. Ровная минута. Мне кажется, Так, 10 секунд, модели на старт. ставьте мою модель. Сейчас. Проблема в том, что мы сейчас ждем. А кто на третьем? Сейчас вам выпало хорошо. Сейчас я вот как тебе не слышал? Ну, третий давай. Сейчас я играю, Специально. А где? Погоди, я тут четко выделил. Я все равно не начну. Кстати, да. Что ты делаешь? Да, я тебе уеду. Читер. Наглый. Ты наглый вообще. Дайте мне отсылку. Кто? У него постоянно автоматизм не может. Где третий котик? Иван. Знали, придут служить. Наглый. Там видишь, которые Нифига тут нашли. выкидывать жалко. Вот я их складываю. Это на третий. На вся черная. Стандарты сколько? Нет, это каждый год. Не скажу, надо смотреть. Покажи, какие там. Успели выучить. Надо смотреть. Может, если, может, нет. Давай. Я не знаю, что так. На шапках не лезет. Так, маршалы на места. Пробная минута. Опять. Да, еще одна. Ее так. Она же снова пригибает, а потом так.
минут, 20 секунд до начала, ой, до конца пробной минуты. Пять секунд модели на старт. Ставьте. Оставьте. Пульт не ложите. Дай минуту еще одного протокола. Сергей Петрович. Сергей Петрович, одного этого. Да, ждем. Чего? Репетиция ему одну минуту, дай. Все пульты положили, кроме клейки дорожки. Вот ты положил. Кто там внутри? Куда там? И рубрика «Мы сдаемся». Моя фраза. Все, надоело. Третьей дорожки пульт взял и покатался. Минуту, не минуту, хотя бы пару-тройку кругов. Едем? А? Она пиво. Все, достав. Внимание, Иван. Так, что ты ему заpovedать? Взяли пульты. Прям как на ней. Так, я здесь так. Все? Взяли дом. Не просто кататься. Так. Так, что я Внимание. сейчас- 5, 4, 3, 2, 1. Едем. Что, поставите так? Привет, смертников. Нет, Знаешь, Андрей, два, наоборот. что у вас получше? Лидер Филимонов Андрей. Все, мы за машинкой смотрели по сторонам. Что получше? Давай. Тимур,
Ты поставил. Секунд до конца доезжайте группы. Механики, номерки приготовьте. Время. Итак, лидер после первого заезда Филимонов Андрей, 39 кругов. Отставание Горшков 7, плюс 8, чемоданов 9, 45 секунд до старта. Номерки меняйте и переключайтесь. Номерки клеить, иди сюда. Завтра в полях. Завтра в полях. На аэродроме идти. Соревнования, говорят, с утра. Внимание, 5 секунд. 3, 2, 1, едем. Я их на большую группу. И группу посмотреть. Как эти катаются. Вон номерок убери это. Да, номерок убери. Я думаю, что да, они не замечены. По крайней мере, пока не замечены. Пятый, кто-нибудь дайте номерок. Вот и узнаем. Идет, идет. Номерки, пятый, ноль, кто-нибудь дайте, поставьте, чтобы это не было. Наклей ему. Вот кому, по-моему. Нет. Давай. Мальчик хоть умеет. Дима, видишь, что меня Чтобы телицу мешать не надо, я не знаю. Это который? Ну что, третий есть. Которого вот делали. Чемоданова Данилу. Чемоданов Данил, у тебя номерки есть? А ты клеить умеешь? А Все? механик у тебя есть? Кто клеит? Ну, Все? давайте подождите сейчас тогда. Номерки нарисуем, чтобы проблем не было дальше. Хорошо, тут и табло, и участники.
Кто у него будет механика? Давайте я. Нет, ты же Я кто? туда я не надо там. Да, давай. Ну, все. Все? Все, едем. Едем. Вот это. На нее. Понял, да? Олег, посмотри, далеко у него надо. Или очень равно. Подъедь ко мне. Сюда подъедь. Давай не играй. Тормози. Артем никого не жди. Стоп! Машина Новом месте. Мятина у меня. Модель на буду. Я не люблю ставку. Мятина. Все? Едем. Едем. Пойдем. Видео. Потом вот эту модель внесешь. Вот это да, прыгает. Вот ты не слышишь, или на сантиметр.
Время. Подожди. Погоди. Что-то неправильно. Меняйте дорожки. Я тут на вас отвлекся. Меняйте дорожки. Переходите. Сейчас продолжим. Там получилось немножко. Сейчас мой. И все в порядке, да? Молодец. Сколько времени еще? Как не? Подожди, сейчас минутку. Кому там первый номерок нужен? Кому первый номерок нужен? Кому? Я не разговаривал, вместо того, чтобы себя. А если он проскочил дорожку? Ему хватит следовательную стапель. Тоже не. Вот он едет по прямой. Я сейчас так сломаю. Давай. Артем, ошибка. Все? Поменялись? Едем. Я просто на него посмотрелся. Маршалы! Минка! А я думал, Дима.
Он ватреную еще берет. Тёма, что это такое? Деревья выбрасывают. Ты и машина, больше никого нет. Время. Ничего, похоже поедешь. Я буду здесь, да. Здесь ты что ты хочешь? А почему вообще до 12? А после не будет. Лидер Филимонов Андрей 114 кругов, отставание Горшков 11, плюс 21, чемоданов 39, Олечек 30 секунд. Да. Сколько времени? 10 секунд, 9, 8. Внимание, 5, 4, 3, 2, 1. 0. Едем. Тёма.
посмотрите, как едут. Там такой не обращает на это внимания. А тут есть там отъедина порту, но все птицы живут. Потому что он маленький выход давал. Он отъедина порту. Вот и отсюда приезжал. Тёма! Время. Лидер Филимонов Андрей 151 круг отставания, Гашков 16, Плюснин 26, Чемоданов 45, Моричев 54, Соревных 67. 40 секунд. Никита. Это просто поднимается и это... Никита. Ну да, все в порядке. Я говорю, будет. Дай попить, дай попить. Дай попить. Дима! Дима, можно мне попить? Давай. Это наш Дима? 10 секунд. На следующем тогда нужно. Никита, а ты не дашь нам? 3, 2, 1. Едем. Начальник.
Не поставил. Едем. Едем. Потом машина стоит. Что ты там поднялись или что Стоп! Стоп! Машина не на той дороге. Что вы говорите? Это синее веща. Что вы говорите? Едем. Время. Перед последним заездом лидирует Филимонов Андрей на хороший номер 189 зубов. Отставание Кашков 20, Люскин 36, Чемоданов 52, Моричев 64, Соревных 83. 40 секунд.
Давай кондером еще поможем. Иди, ну была 6 секунд, так немножечко. Тёма, машинка Потому вот. что Тебе будет предельно ожидать. Меньше падает. Вылезай меньше. Никита, сколько там еще осталось? Или последний? 10 секунд. Нет, у меня нет. 5, 4, 3, 2, 1. Едем. Пожалуйста. Я тебя туда утащил. Я его туда утащил. Едем. Давай тогда Я хотел бы делать.
кафедры тоже где-то скромно. Еще повод какой-то изоляции, конечно, они еще здорово, да. Я не знаю, кто это, как она это пишет. После этого заезда назовите доли. Время. Модели набирать. Итак, третья дорожка доли. Филимонов, ну ты чё? Надо было 44. 226. Вторая. Артема. 7-2. 7-2. Не бери! Четвертая. Олег Алексеевич, Юрий Артем. Модель где? Где модель? Модель какие? Нет, еще ведь белый есть, 3 куда у вас есть. 41, 2, 3, 4, 45. 45, четвертая дорожка, 45. Первая. Сколько? 80. Шестая. 2. Дима, Пятая. ты на каком пульте поедешь? Пятая. А пусть, кто на белом? Кто на белом? Сколько долей? Кто на белом едет? Модели закрыты.